Всем привет! Это смачный замес. Сегодня мы с вами будем готовить любимую пищу среднестатистического скуфа. Будем готовить бургер. Это абсолютно легко. Единственное, что нужно будет сделать, это пожарить котлетку, потому что я не рекомендую покупать замороженные котлетки, потому что они немножечко говно. Совсем чуть-чуть. Но на безрыбье можно и купить замороженное, но я не рекомендую. Потратьте чуть-чуть, 5 минут своего времени, пожарьте сраную котлету, и будет очень вкусно. Я клянусь, реально 5 минут, все. Не будем долго тянуть. Что нам понадобится для приготовления бургера? Так, вы не поверите, дорогие друзья, у меня половина видео пошло по бороде, потому что у меня отключился микрофон, и на самом деле здесь уже было все. Так, мне нужны продукты. Сейчас я схожу за ними. О, вот это я грохнулся. А продукты уже, оказывается, и здесь. Теперь-то вы точно напишите в комментариях, что это было кринжово. И оцените уже появление, продуктов. Что у нас здесь? У нас булочки для бургеров, фарш, из которого мы сделаем говяжьи котлеты, помидорки, салат, сыр, майонез, соус барбекю. И я еще подумал бафнуть это все парой кусков ветчины. Я подумал, что так будет даже жирнее и так будет вкуснее. Кажется, что это много, но мы возьмем буквально пару помидорок отсюда, пару листиков салата отсюда. Отщипнем немножко фарша, и все, и будет немножко. Поэтому не переживайте, пацаны, раскошелитесь один раз, сможете приготовить до хрена еды из всех этих продуктов. А почему две булочки? Вы думаете, что я это все запихиваю в одну свою харю? Нет, я готовлю еще для жены, потому что она тоже сидит голодная, я тоже очень голодный. Я очень расстроен тем фактом, что у меня полвидео не записывался звук, и что мне приходится это все переснимать. Все для вас, все для подписчиков моих. Готовлю для своей жены, радуйте, пацаны, своих девушек, жен, женщин. Вам не сложно, им приятно. С чего мы начнем? Мы начнем. Возьмем, порежем помидорки и оторвем несколько листиков салата. Помоем их и нарежем. Помыли, взяли нож. Начинаем резать помидорки. Восточный чел в магазине мне сказал, что эти помидорки очень сладкие. Сейчас мы проверим, действительно ли это так. Если он мне соврал, то он лох. Да, правда сладкая. Если бы она была бы не сладкой, то и получается я тоже лох. Порезали заранее помидорок, оторвали салаты. Подрежем булочки для бургеров напополам. Их мы будем промазывать соусом. Из соусов, я как уже сказал, я взял барбекю и майонез. Мне очень нравится сочетание. Будет очень вкусно. Теперь мы берем фаршец. Возьмем черные перчатки, чтобы быть еще круче. Я вот сформирую такие котлеты. Она, конечно, немножко подусядет у нас на... О, блин, хера она прыгает. Она у нас немножко подусядет. Я примерно так смотрю, чтобы она была под размер булки. Чуть-чуть даже больше булки, потому что, опять же, она чуть-чуть подусядет. Формирую ее. Кто-то спросит, а что? Ты типа делаешь котлету и не будешь в нее ничего добавлять? Там ни лука, ни булки и прочее. Слушайте, я же не хозяюшка Марфа, чтобы делать котлет на 5 детей и прочее. Я делаю чисто говяжью котлету. Мы ее посолим, поперчим, это будет вкусно. Какая булка, вы о чем? У вас вон тут булки сколько. Так, сейчас я вам взвешу, кстати говоря, сколько весит одна котлета. Возьмем весы, но не питерские, обнулим и положим котлету. 134 грамма, а вторая 120. Кто-то меня спросит, Андрей, а нахрена ты разморозил столько фарш? Сразу для следующего видео я буду готовить лазанью. Это вам такой типа вброс, вообще ставьте сразу пальцы вверх, если вы действительно хотите это увидеть. Я хочу это приготовить, я хочу это показать, как это готовить. Если ждете, ставьте палец вверх, пишите комментарий. Хватит болтать, берем сковородку. Взяли сковородку, ставим ее на огонь, жарить будем на оливковом масле по 2 минуты с каждой стороны. Внимательные зрители видят, что вот здесь вот периодически загорается лампочка. А это значит, что в этой штуке что-то готовится. И там мы делаем гарнир для нашего бургера. Мы делаем там картошечку в аэрогриле, получается очень вкусно, я готовлю так уже миллион раз. Если вам будет интересно, в конце вы посмотрите, что получится. Если вам интересно, я вам покажу несколько рецептов, как можно вкусно приготовить картошку в этой штуке. А у нас разогрелось масло, закидываем котлеты. Выкладываем котлеты, у нас уже масло просто раскочегарилось по полной, нам это и надо, чтобы котлеты быстро пожарились. Все, ставим таймер на 2 минуты. Пока у нас жарятся котлеты, с одной стороны промажем соусом булки. Чуть-чуть размажем соусец
Так, сработал таймер, 2 минуты прошли, переворачиваем котлету. Сразу же на эти куски котлет кладите сыр. Он расплавится вместе с котлетой, она дойдет. И пока у нас дожаривается котлета со второй стороны, мы выкладываем все на бургер. Делаем это все очень быстро. Когда начнет жариться котлета, уже времени не будет думать. Выкладываем лист салата на низ. Я делаю так, вы можете меня судить, можете складывать вообще в любом порядке, как вам хочется. Положил лист салата, сверху выкладываю помидорок, сколько-то, чтобы оно поместилось. Все, время прошло, котлета пожарилась, сыр расплавился, выкладываем на булку. Выложили котлету, и сейчас я возьму еще себе кусок ветчины. Вот так. И накрываем это все сверху булкой. Пям. Пям. Для недоверов, староверов, которые думают, что мясо не пожарено, оно пожарено. Сейчас мы сделаем разрез, вы это все увидите. Вот такой вот у нас бургерец получился. Выглядит он... Да, у нас крутилки нет, еще пока она не появилась. Выглядит она топово. Сейчас мы его разрежем пополам, чтобы вы все увидели, что котлета прожарена. Он, наверное, развалится немножко. Да, это, наверное, не выглядит so sexy, но, видите, она вся серая. Вот. Кто-то скажет, что так готовить котлету нельзя. Я скажу, можно. Ну так и что по вкусу? Это в натуре очень вкусно, кстати говоря. Ветчина вообще здесь никак не раздражает. Очень вкусное сочетание. Офигенно вкусно, это офигенно сочно. По смачным замесам, естественно, это 10 смачных замесов из 10. Само собой, я не готовлю ниже. Только экспериментирую и тренды всякие проверяю паршивые. И хороший кусок. Картошка офигенная. Если вам интересно, как готовить в аэрогриле картоху, ставьте палец вверх, напишите обязательно комментарий. Хотели бы вы, чтобы я в следующих видео приготовил по разным рецептам, можно с разными делать специями, будет очень вкусно. А я напоминаю, ставьте пальцы вверх, пишите комментарии, обязательно пишите вообще любой комментарий. Переходите по другим видео, смотрите другие видосы, которые будут всплывать здесь. Всех люблю, всех целую, всем пока. Позвонит ли мне кто-нибудь из Black Star? Ну, вот просто зайдите, посмотрите, сколько у меня подписчиков на канале. Я думаю, что ответ сразу придет. Хотя Black Star я открыт к предложениям, может быть, даже и за 200 рублей я... Да, нет, на самом деле, пошли вы нахер. Я не скуф ни хрена. Но если я сделаю так... Напишите в комментарии, девочки, вы уже потекли. Я, кстати, если что, я извиняюсь перед всеми марфами. Я... Честно, это первое имя, которое пришло мне в голову. Ничего не имею против Марф. Вообще, кстати, что это за имя такое, Марфа? Оно вообще существует? Это какое-то реальное имя? Есть? Это вообще от какого длинного имени? Мои знакомые все с Питера, они точно знают, что такое питерские весы. Ну а вообще, если вам интересна моя жизнь, то, конечно, вам насрать на мою жизнь. До свидания.